Аускультацию сердечных тонов производят акушерским стетоскопом, широкий раструб которого прикладывают к животу. Место выслушивания сердечных тонов зависит от положения, позиции, вида и прилежания плода. При продольном положении, головном прилежании, выслушивание производится ниже пупка. При тазовом прилежании выслушивание проводят выше пупка. При первой позиции слева от пупка, при второй позиции справа от пупка. При поперечном прилежании на уровне пупка, соответственно расположению головки, слева или справа. Подсчет частоты сердечных сокращений проводится следующим образом. Засекаем время 5 секунд. Нормальная частота сердечных сокращений 11-12 ударов. Следующие 5 секунд подсчет частоты сердечных сокращений не проводим. Так повторяем 6 раз. Нормальная частота сердечных сокращений составляет 100-160 ударов в минуту.